Welcome to the far north of Russia. It's a territory with extremely harsh climate which occupies about one-third of Russia's total area. During the whole winter, I traveled to the northernmost and remotest parts of the country to satisfy my curiosity. How do people survive in these places? Why do they go ice bathing in winter? Do they struggle in this climate? Or are they happy to be here? Let's meet an ethnic minority of Russia, the Yakuts, who live in the coldest city of the planet, Yakutsk. Russians know how to do the cold, but Yakut people take it to a whole new level. It's mid-February in Yakutsk, and everyone here keeps talking about the heat wave and that it feels like spring. What's the weather now? It's currently snowing. My phone died. It's minus 32 today, and it's the heat wave in Yakutsk. Yakutsk is the capital of the biggest republic of Russia, Yakutia. It's the coldest city on the earth, with average temperature in winter minus 40 Celsius. And here, everything ordinary becomes something special. Warm water here immediately turns into ice crystals when you throw it in the air. Any fruits freeze to stone. You can even hammer a nail with a banana or an apple. If you don't have a hammer, you have a banana. And this is the kind of adventure that I had when I decided to wash my t-shirt. One day I even experienced a temperature of minus 54 Celsius in this region. But now, as the so-called heat wave came in the city, the locals invited me for so many activities, as for them it was a very nice, warm day. Let me introduce you to my half-Russian, half-Yakut friend Arsentiy. He loves winter swimming, but at first he has to build an ice shelter. Какая для вас температура в Якутске зимой? Это тепло. Ну, градусов 25-30. Это уже классная температура. Можно спокойно и на сноубордах покататься. Как раз таки вот активность повышается. А сколько для вас холодно? Вообще, вот как я стал моржевать, нету такого, что вот холодно и так далее. Прошлый год вообще очень хорошо прошел, потому что очень часто моржевали в экстремальных температурах. Даже в минус 50, минус 60, да, ныряли? 57 было. И потом просто греетесь вот в этом ледяном помещении. Это у нас в этом году экспериментальный. Потому что мы в этом году поздно прорубь себе сделали. И очень много льда достали из этой проруби. Поэтому решили вот такое укрытие себе сделать. Well, we will come back to my walrus friends, and that's how we call people who swim in cold water. We will come back to them later when they finish building that warm ice house. Meanwhile, let's see how people adapted the city Yakutsk to extremely low temperatures. Look at the way this city functions. All the gas, water, electricity pipes are above the ground because Yakutsk is located on permafrost, which is ice and soil frozen together for 1 kilometer deep to the ground. And even all the pipes are covered with a special insulation material, because otherwise they would be frozen. It is quite expensive to own a garage, so this is how people keep their cars in winter. They have this special cover, which is, by the way, named Natasha, because of the first producer of these covers. And it keeps the car warm. Otherwise, it would be just frozen, like this car. The cover like this costs around 15-20,000 rubles. And sometimes people steal it because it is not attached to a car anyhow. So the owners of the car usually put the number of their car here, so no one steals it. The houses in Yakutsk are built on stilts, which are about 15-20 meters deep in the ground. Otherwise, the heat
from the house would melt the permafrost. And when this happens, the house would dip in the ground and be destroyed. The drivers also leave the engine of the cars on when they leave for several minutes or even hours. Because if you turn it off, you might be unable to start it again. That's why you will see a lot of cars with the engine on, but no one inside. Any steps in the city are covered with a carpet so that you don't slip on ice. This is the entrance to the park, for example. Because of the permafrost, it's complicated even to bury people on the graveyard. The ground here is as hard as rock, and it's difficult to dig a grave. Jackhammers or machines that warm up the ground allow you to make a grave, but it's quite expensive. However, the Orthodox Church doesn't allow other ways of burial. I've spent about 3 hours outside, and you know, I'm being frozen. I start feeling the cold in my bones, like my jacket doesn't save me anymore. I need to find some place to warm up. Привет! Guys, meet my local friend Maria. In all the cars in Yakutsk, they use 2 layers of glass. Otherwise, everything would be frozen. Скажи, что для тебя тепло? Какая температура под зимой? 35 градусов, это уже как весна. Что прохладно? 55. А вот когда ты скажешь, что вот прям дубак? 58-60. А какие вообще здесь зимние развлечения у местных? Зимой круглосуточно дети катаются в горок, катаются на коньках, играют в снежки, лепят снеговиков. А при какой температуре дети в школу не идут? От минус 45 начинается уже. Все 11 классов? Нет. То есть там получается с 1 по 5, когда минус 45, потом 48 с 1 по 8 и минус 47, по-моему, с 1 по 11. Они в школу не идут, но идут на коньках кататься, да? Да, и есть мороженое на улице. Я так делала в детстве. А чем тебе нравится жизнь в Якутске? Ну, здесь моя родина, где живут все мои родственники. Прекрасная природа, чистый воздух. Даже есть вечная мерзлота, это, мне кажется, какой-то такой уникальный тоже объект на Земле. Потому что, ну, мало кто сможет выжить в таких условиях. А вот мы живем и живем счастливо. Guys, I'm very happy to continue tradition on my channel to hide matryoshka dolls with a note for me and 100 rubles in places that I go to. And this time I leave it at the bar Para Bakalov, owned by my friend Maria. She is a sommelier, by the way. Just tell anyone from the staff of the restaurant the name of my channel and they will give it to you. I hope some of you will find my souvenir and try delicious food and drinks in Maria's bar. Почему сегодня все говорят, что чувствуется весна? Во-первых, светит ярко очень солнце по весеннему. Поднимается настроение и ощущение, что вот-вот скоро весна. А вот такая погода считается тепло, да, для зимы? Да, это прям очень тепло, это аномальное тепло, можно сказать. В прошлом году в это время был страшный туман, минус 56. Было очень тяжело даже для психики, можно сказать. Цветовой день очень короткий, там буквально час-два там. А минус 35 – это аномально тепло, да, получается, да, для Якутска? Minus 35 outside and spring vibes. You've heard it. Well, let's go back to my walrus friends, who probably finished building their ice shelter. Как нужно подготовиться? Вообще, когда температура такая, ну, оптимальная, там 25, там 20 градусов, тогда можно спокойно посидеть на улице и подышать. Дыхательную гимнастику делаешь, отжимания делаешь, это вот как раз-таки для того, чтобы разогнать кровь, и потом уже ныряешь. Но вообще после купания тоже желательно физическую нагрузку давать, потому что эффект от этого лучше происходит. Когда вы уже будете нырять? Когда стоишь в одежде, начинаешь мерзнуть, зябкость какая-то такая возникает. А без одежды не мерзнешь? А без одежды ощущения уже другие. Вот эта вот зябкость, она пропадает сразу же.
Что сейчас, отжимания? Да. Ну как? Хорошо. Надо глубоко дышать, да? Главное – спокойствие. Сегодня вот тепло еще. Да? Здесь тепло, где-то... когда холодно, вот желательно все-таки сразу перчатки одевать, чтобы пальцы не отмерзли. А есть еще такой эффект, когда конечности начинают мерзнуть, вот здесь пережимается кровь. Это организм защищает более жизненно важные органы от замерзания, жертвуя конечностями, как говорится. Поэтому вот такие вот движения и так далее, они восстанавливают кровоснабжение. А сейчас я пойду переоденусь. Как вообще ощущение? Сейчас кажется, что жарко, да? Нет? Нет. А как часто ныряете? В этом году мало. В этом году мало. В прошлом году 3 раза точно ходил в неделю. В этом году где-то 1-2 раза в неделю. Но в то же время я еще комбинирую. Бывает там у себя на балконе выхожу и на балконе сижу. Где-то по 5, по 6 минут на холоде. Just look at this Yakut man. I'm a fan. Был очень рад с вами познакомиться. Я тоже. Приезжайте еще. В следующем году, надеюсь, у нас уже будет палатка здесь. Да-да-да. Поморжусь. С палаткой я согласна. А вот с такой ледяной конструкцией я не понимаю, как согреваться. Staying underwater for such a long time. Oh my gosh! Еще раз? Самая иглотерапия сейчас. Ну как, здесь тепло? Да, тепло. Ну как оно? Ок. А как вы сейчас будете греться? Сейчас будем одеваться. Чай попьем. Здесь чаще говорят на якутском или на русском? Здесь у нас официально 2 языка основных. Это якутский и русский. В семьях в основном мы разговариваем на якутском языке. А ну, в бытовой жизни, там, в магазинах, в правительстве, например, на работе мы в основном разговариваем на русском языке. А с друзьями, например, ты на каком говоришь? С друзьями, ну, в зависимости от друзей. С друзьями национальности саха мы разговариваем на якутском языке. Прикольно. А здесь есть телевидение на якутском? Да, конечно, да. И газеты, да? Да, обязательно. Радио, газеты, телевидение. Книги, наверное, тоже есть, да, на якутском? Обязательно, да. А в школе как классы бывают на якутском? Да. Или якутский идет как отдельный язык, да? Якутский идет как отдельный язык, но есть у нас национальные школы, где полностью обучение идет на якутском языке. А ты когда-нибудь думала переехать в место с более мягким климатом? У нас у моего мужа по работе была возможность переехать в Японию. Для меня было очень важно воспитать детей на своей родной земле, чтобы они поняли принадлежность свою к нации, к месту рождения, чтобы у них была родина своя, понимаешь? Поэтому как бы мы остались здесь и нисколько не жалеем. Ты заметила перемену в климате, если, например, взять 20 лет назад в Якутии и сейчас? Слушай, да, да, несомненно, заметила. Зима у нас стала теплее, выше 60 градусов, да, зимой. Это было нормально. И при этом у нас зима была всегда сухая.
то сейчас там минус 45, это такая средняя температура становится. Две недели назад я была в музее изучения проблем вечной мерзлоты. Я спросила директора об этом, и она сказала, что пока нет, пока у нас вроде ничего не тает, все нормально, то есть мы постоянно проводим исследования, но в перспективе вот эта проблема глобального потепления, мне кажется, она все равно будет стоять очень остро. Мне кажется, человечество не задумывается о том, чтобы что-то изменить, да, в окружающей среде, то рано или поздно она все равно начнет таять, а это будут последствия для всего мира вообще ужасные. А какие последствия? Затопит все. Уже сейчас, как мне кажется, климат меняется, то есть на юге сейчас очень небывалые там снегопады, это же тоже все последствия того, что идет изменение климата. It's very wrong to suppose that people can't enjoy their life in such extreme weather conditions. Life never stops here, even when it's minus 60 outside. On the opposite, Yakut people are worried about heat waves, as it was at the day when I was filming this video, and they don't want to lose the way of life of their ancestors. They try to preserve their language and traditions. I just finished skiing and the local guys here are gonna sing in Yakut language. Hello! О чем поете? Hello! Переведите якутская песня о любви. Как всегда о любви. Как на якутском будет «Я тебя люблю»? Мин эйген таптыбен. Мин эйген таптыбен. О, вообще. Traveling isn't about changing your location from point A to point B. Neither it should be a competition to visit more places than others. Travel to prove yourself that you were wrong about other countries. Travel to connect with the locals to understand another worldviews. Travel to break down the barriers between all the people.